Всем привет, меня зовут Тали, и это новое видео на моем канале. Недавно я получила свою новую посылку из интернет-магазина iHerb. Вот такая вот коробочка мне вновь пришла. И я решила рассказать о том, что я приобрела на этот раз вам. Ну что ж, не будем затягивать и приступим. Начнем мы, наверное, с того, что заказывают с iHerb почти, наверное, все. Это витамины, тут еще такая вот достаточно тяжелая упаковка. И давайте обо всем по порядку. К примеру, я заказала такое вот средство для укрепления иммунитета. Компонентами этого средства являются цинк, селен, витамин D и витамин С. И все эти компоненты помогают бороться с вирусами, бактериями. К примеру, вот как раз цинк, витамин С укрепляет иммунитет. Витамин D помогает бороться с респираторными заболеваниями, и селен, в принципе, играет важную роль в сохранении иммунного здоровья, поэтому, я думаю, в такое время, как у нас сейчас, такие витамины всегда должны быть под рукой. Уже отдельно я заказала цинк с витамином С и бузиной. В принципе, цинк способствует не только укреплению иммунитета, но и, в принципе, работает как тонизирующее средство. И поэтому я тоже посчитала, что мне это средство будет как нельзя кстати. Ну и кроме того, я пополнила свои запасы витамином С и витамином D3. Но про витамин С я уже упоминала, потому что он есть в составе других витаминов, которые я приобретала. Также могу сказать, что там нет ГМО, сои, глютена, в общем, такие вот полезные органические продукты. Вот. Витамин D3 также помогает укреплять кости, зубы. В общем, такой вот наборчик витаминов я решила приобрести в этот раз. И да, еще забыла. Ну и последнее чудо-средство, которое я заказала из раздела витаминов, это кальций, магний и цинк. Наверное, эту махину тяжеленную я даже распаковывать пока не буду. В общем, здесь, говорят наши знакомые, это просто незаменимое средство, какое-то реально чудо, вот, которое действительно помогает, укрепляет зубы, кости, также влияет на работу нервной системы и на работу опорно-двигательного аппарата. В общем, такое вот супер чудо средство витамина. Боже, как я люблю вот эти пупырочки. Так бы сидела вечно. Что ж, про витамины мы поговорили, но на этом список моих покупок из iHerb не заканчивается. В скором времени я еду отдыхать, и так как сейчас у нас достаточно сложная ситуация с вирусом, и нужно всегда иметь под рукой какие-то средства защиты, влажные салфетки, антисептики, я решила заказать вот такой вот маленький компактный наборчик, который мне, в принципе, и поможет понадобиться в путешествии. Здесь есть такие 3 вещи. Это антисептик в виде спрея, это антисептик в виде геля, и также есть антибактериальные салфетки. В общем, все, что поможет избежать неприятной ситуации на отдыхе. Я очень надеюсь на это. Вот, потому что, конечно, страшно, но хочется тоже съездить отдохнуть. В прошлом году я сдавала ЕГЭ, и, конечно же, все лето было под великим напряжением. 24 августа я только узнала, что я поступила таки, и 5 дней я выдохнула и уже пошла учиться. Вот, поэтому лишать отдыха и в этом году как-то было себя не очень хорошо. Вот, поэтому надеюсь, что эти штучки мне помогут. Ну и вообще хорошо, что эта покупка оправдала прям себя. Действительно, все очень маленькое, компактное, но я думаю, мне всего хватит, и как раз не будет в чемодане занимать много места. Обычно я заказываю много уходовых средств из iHerb, но в этот раз я ограничилась одной вот такой вот маленькой корейской маской. Она ночная и осветляющая, с кислотами. В общем, ничего особо я не знаю, просто она была по акции, я решила, почему бы не взять, не попробовать. Вот.
Поэтому буду, собственно, тестировать и поделюсь с вами потом результатами. Вы решила заказать что-то из декоративной косметики из iHerb. Раньше как-то не приходилось, но вот я нашла такой милейший, малепусенький тинт для губ корейский от какой-то экологичной марки, фирмы. Не хочется мне коверкать название, вроде бы VCM, как-то так. В общем, со вкусом грейпфрута, и вы бы знали, как он приятно пахнет. Действительно грейпфрутом, и ощущается на губах этот вкус тоже. Вот, я уже, конечно, пробовала. Немножко расстроена, потому что все-таки такие оттенки мне не очень подходят. Я, конечно, не наношу прям плотный слой, потому что это все-таки тинт, и аккуратненько, еле-еле делаю такое вот легкое покрытие, но все равно цвет, он, наверное, вот такой же, как и у спелого грейпфрута. Немножко с таким вот рыжеватым подтоном, как будто вот красный апельсин, что-то такое. И мне кажется, что такие оттенки конкретно мне не очень идут. Но в остальном он не сушит губы, очень приятно ощущается, в принципе, на губах, долго держится и приятный во всех смыслах. Да и аромат тоже такой, прям очень-очень-очень приятный. Ну что ж, идем дальше. Сейчас у меня было настроение заказать каких-нибудь полезных леденцов, да побольше. И, собственно, вот что я и приобрела в этот раз. Ну, первое, на чем хотелось бы остановиться подробнее, это вот такие вот леденцы. Как здесь написано, они из бузины с цинком, витамином С, медом и лимоном. То есть прям такой вот мощный удар по всем болезням мира, простудам. Он как раз и подходит для укрепления иммунитета в зимнее время. До этого времени и оставлю я их. Органическое происхождение данного продукта подтверждено Международным комитетом по гарантии качества, то есть можно быть уверенной в том, что этот продукт изготовлен из органической черной бузины. Вот. Не содержит глютена. В принципе, единственное, что можно еще сказать, что каждый леденец содержит аж по 12 мг экстракта черной бузины, то есть прям каждый. Вот. И также в этих витаминах по 5 грамм в одной штучке цинка и витамина С, аж 90 миллиграмм. То есть вот действительно такой вот полезный продукт. Но мы идем дальше. У меня хронический тензилит и, в принципе, горло. Это моя прям болезненная тема во всех смыслах этого слова, и поэтому я то и дело пытаюсь найти какие-то постилки, витаминки от першения в горле. И на сей раз я решила приобрести такие. Это постилки с сладкой бузиной и цинком. Как тут написано, здесь также присутствуют цветки гибискуса, кожура апельсина, цедра лимона, шиповник, лемонграсс, листья перилы и схизонипеты. Вообще такое не знаю. 5 мг цинка, экстракт бузины как раз. Данные постилки не содержат глютена, ГМО и являются веганским продуктом. В состав этих постилок входят успокаивающая смесь экстрактов трав и сироп из гречневого риса. Они имеют, по заверениям сайта, отличный вкус, приготовленный без добавления кукурузного сиропа, сахарозы, тростникового сахара, искусственных красителей. Вот. И подходят для уменьшения першения в горле в любое время года. Что может быть лучше, как раз мне, наверное, подойдет. Попробую как раз, наверное, ближе к холодам, наверное, в середине осени. Также к зимним холодам я приобрела такие вот постилки от швейцарской фирмы Ricola с зеленым чаем и хиноцеей, без сахара. Я, честно говоря, просто ненавижу хиноцею, несмотря на ее супер полезные свойства. Она работает и как противовоспалительное средство, также стимулирует работу центральной нервной системы, но ее все равно просто ненавижу этот вкус. Я пробовала в жидком виде, и несмотря на то, что я знаю про ее полезные свойства, не могу ее употреблять. Но надеюсь, что хотя бы в постилках мне это получится, посмотрим. В общем, данный продукт облегчает кашель и боль в горле. Вот. И также облегчает незначительные раздражения, вызванные воспалением во рту, к примеру, ну и также в горле, как я уже сказала. Думаю,
мне пригодится, потому что действительно, как только холодает, начинается веселье у меня. Наверное, последнее, что вам покажу сегодня, это такой вот зеленый чай с лимоном и жасмином. Называется Sleep Time. В общем, это зеленый чай без кофеина, как я уже сказала, содержащий лимон и ароматный жасмин. И также присутствует смесь ромашки, мяты и лемонграсса для содействия сну. Добавлен витамин С, который будет поддерживать хорошее самочувствие каждый день. Завершите свой день успокаивающим чаем, как пишут тут. Мне на самом деле очень понравилось описание продукта. Как написал один из производителей, что они заметили, что необходимо создать действительно расслабляющий чай, который помог бы успокоить нервный мир вокруг нас. Поэтому мы создали наш самый расслабляющий чай, дали ему уникально успокаивающее имя и украсили его простым изображением мирно спящего медведя. Да, действительно, здесь вот такой вот милый медведь изображен. С тех пор мы продали почти 2 миллиарда чашек успокаивающих травяных, зеленых и оздоровительных чаев для сна, помогая всему миру расслабиться. В общем, такой вот успокаивающий чай с действительно каким-то убаюкивающим названием Sleep Time. Вот. Еще не пробовала, но думаю, в скором времени дойдут у меня и до него руки, потому что чай — это просто одна из моих слабостей. Да, это было последнее, что хотела показать сегодня. Такой вот интересный у меня заказ получился. Я довольна всеми приобретенными товарами и готова погрузиться в мир шопинга еще раз и еще раз. Мне нравится шопинг офлайн. Не люблю ходить по всяким торговым центрам, что-то искать. А онлайн-шоппинг зато просто захватил все мое сердце, всю мою душу. Shein, iHerb, AliExpress, чего-то только нет. В интернете, наверное, можно найти все, что угодно. Спасибо большое, что посмотрели это видео до конца. Если вам понравилось, и вы хотите видеть такие распаковки еще раз, а также вас интересуют книги, к примеру, потому что я частенько создаю видеоролики на тему чтения, то подписывайтесь на этот канал, не забывайте ставить лайки. Ссылки на социальные сети для всех интересующих будут внизу в описании. И, собственно, спасибо еще раз. До нового видео. Пока.